эфире новости экономики на Якутия-24, в студии Нюргуяна Иванова. Доходная часть госбюджета Якутии увеличена более чем на 14 миллиардов рублей. В ходе заседания правительства республики был рассмотрен и принят проект закона, предусматривающий изменение доходной части бюджета. Согласно ему, общий объем доходов составит 208 миллиардов 526 миллионов рублей. Увеличение налоговых доходов произведено на 3 миллиарда 438 миллионов рублей. Прогноз по ним составит 104 миллиарда 672 миллиона рублей. Увеличение произведено по налогу на прибыль на сумму 6 миллиардов 480 миллионов рублей. Прогноз составит 47 миллиардов 875 миллионов рублей. Сегодня заседанием правительства Республики Саха-Якутия рассматривался вопрос о внесении изменений в закон о государственном бюджете Республики Саха-Якутия на 2018 и плановый период 2019-2020 годов. Эти изменения были связаны в части доходной части бюджета. Мы увеличиваем доходы на 14 миллиардов 500 миллионов рублей, и таким образом доходы составят государственного бюджета 208,5 миллиарда рублей. Данное увеличение связано с несколькими направлениями. Это увеличение налоговых и неналоговых доходов на эту сумму. В налоговой части это увеличение составит 3,8 миллиарда рублей. И в неналоговых, это за счет увеличения налога на прибыль, по прибыли с увеличением, как вот сказали в прогнозе социально-экономического развития, прибыли рентабельных предприятий. Кроме того, мы видим увеличение прибыли в отрасли нефтедобычи на территории нашей республики. И прогноз по концернной группе налогоплательщиков у нас также увеличится по налогу на прибыль. Также на заседании правительства рассмотрели вопрос о внесении изменений в прогноз социально-экономического развития республики на 2018-2020 годы. Прогноз на 2018 год скорректирован с учетом текущего состояния экономики. В некоторых аспектах наблюдается превышение прогнозных показаний. Это связано с учетом повышения цен на алмазное сырье и на сырую нефть. Правительство сегодня скорректировало прогноз социально-экономического развития республики на 2018 год. Он скорректирован с учетом текущего состояния экономики. В некоторых аспектах наблюдается превышение уже прогнозных показателей, да, как, допустим, с учетом повышения цен на алмазное сырье, с учетом повышения цен на сырую нефть, скорректировано в сторону увеличения прибыли рентабельных предприятий. Значит, прибыль рентабельных предприятий увеличена на 30 миллиардов 800 миллионов рублей. Это, конечно, повлияет в дальнейшем на оценку поступления налога на прибыль в государственный бюджет Республики Саха-Якутия. Также скорректирован индекс добычи алмазов. Он был принят в прогнозе на 2018 год на уровне 94%, но мы сейчас уже наблюдаем отставание от плановых показателей, и этот прогноз скорректирован до 90,1%. Программу материнского семейного капитала с высокой долей вероятности продлят после 2021 года. Об этом заявила в интервью РИА Новости вице-премьер по социальным вопросам Татьяна Голикова. В декабре 2017 года президент России подписал закон, продляющий на 3 года программу материнского капитала до конца 2021 года. Программа вносила и вносит существенный вклад в благополучие российских семей, так как мат-капитал – это высокий мотивирующий фактор. Кроме того, с 1 января 2019 года запускают 12 национальных проектов, среди которых проект «Демография», который призван улучшить естественный прирост населения к 2024 году. Якутия намерена продолжать эксплуатацию самолетов «Сухой Суперджет». Однако для этого региону необходима соответствующая солидарная позиция как гражданских самолетов «Сухой», так и авиакомпаний, которые эксплуатируют эти воздушные суда. Об актуальных вопросах развития авиатранспортного комплекса Якутии на международной конференции «Региональная авиация России и СНГ-2018» выступил исполняющий обязанности постоянного представителя республики при президенте Российской Федерации Андрей Федотов. Он также отметил важность реконструкции северных аэропортов для комплексного обеспечения транспортной безопасности аэропортовой сети и необходимость предоставления субсидий для Дальнего Востока для поддержки внутрирегиональных авиаперевозок. Все с интересом наблюдают, что происходит в Якутии в этой сфере. Думаю, что наши предложения, касающиеся развития авиации республики и обновления парка воздушных судов, получат понимание со стороны экспертов, резюмировал Постпред.
В Нерюнгринском центре занятости населения прошла традиционная ярмарка вакансий свободных рабочих мест. Граждане имели возможность напрямую пообщаться с представителями таких компаний, как Якутуголь, Колмар, Нерюнгринская автобаза, Газпром, Трансгаз Томск, СКБ Банк. Работодатели представили на ярмарке 725 вакансий. Также посетители ярмарки смогли получить консультации специалистов службы занятости, ознакомиться с вакансиями не только Нерюнгринского района, но и других регионов страны, заполнить анкеты соискателей, узнать о возможностях профессионального обучения и повышения квалификации. Ярмарку вакансий посетили 96 граждан города Нерюнгри и близлежащих поселков. Оценить свою экономическую грамотность, повысить уровень экономических знаний можно, приняв участие во Всероссийском экономическом диктанте. Акция пройдет 4 октября. Тема диктанта в этом году – «Сильная экономика. Процветающая Россия». Для тех, кто не сможет посетить очные площадки, предусмотрена онлайн-версия на сайте Вольного экономического общества России. Каждый вариант диктанта будет состоять из заданий разной степени сложности и включать проверку знаний экономических понятий и терминов, подходов, методов и инструментов управления экономическими процессами при решении различных задач, а также умение применять эти знания на практике. На выполнение задания диктанта будет дан ровно 1 час. Максимальное количество баллов, которые можно получить, правильно ответив на все вопросы, 100. Участники диктанта, набравшие более 80 баллов, будут приглашены на финал всероссийского проекта «Фестиваль экономической науки». Остальные получат сертификат участника Всероссийского экономического диктанта. 1 октября в России стартует пробная перепись населения. На первом этапе пробной переписи населения с 1 по 10 октября любой житель России, имеющий подтвержденную учетную запись на портале госуслуг, сможет принять участие в переписи. Второй этап затронет 10 муниципальных образований в 9 субъектах Российской Федерации. В Якутии второй этап будет проведен на территории Хангаласского района. По итогам пробной переписи населения будет оптимизирован бюджет предстоящей всероссийской переписи населения 2020 года, оценена устойчивость единого портала государственных услуг и технологических средств интернет-переписи к пиковым нагрузкам для проведения переписи населения в масштабе всей страны, а также апробированы новые сроки проведения переписи, в том числе в отдаленных и труднодоступных районах. На этом у меня все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия 24.